Ми повертаємося в ефір. І зараз у нас в гостях представник однієї з найуспішніших і найяскравіших команд в інтелектуальних іграх НМУ на даний час. Це представник команди Мед 1 плюс 1. Представтеся, будь ласка. Здравствуйте, мене зовут Павлов Константин Владимирович. Я являюсь представителем команди Мед 1 плюс 1. Ця команда брала участь в дуже багатьох наших інтелектуальних турнірах, і ми просто не могли не запросити. Я думаю, надалі ми запросимо і всю команду повним складом. Це буде такий ну спеціальний ефір, можливо, присвячений інтелектуальним іграм, тому що в них всі доволі хлопці й дівчата харизматичні. Але після їхньої останньої перемоги ми не могли не запросити хоча б одну людину, щоб вона поділилася такими певними враженнями від гри. І ну, взагалі розказала про якісь бачення, якісь може стратегії, секрети успіху в таких іграх. Розкажи більше, Константин, про те, от про вашу команду. Давай. Ну, в общем-то, наша команда состоїть з шести чоловіків. Я вважаю, що сьогодні знаходитися в цій студії, я маю право ровно на одну Значит, сразу же к составу нашей команды. Значит, я являюсь студентом четвертого курса медицинского факультета номер два. Также Александр Нагорный, студент медицинского факультета номер два 4 курса. Вячеслав Коваленко, студент медицинского факультета номер два четвертого курса. Ирина Плюта, студентка медицинского факультета номер два шестого курса. Андрей Гарга, студент медицинского факультета номер два шестого курса. И капитан команды Арман Качарян, студент медицинского факультета номер 2, 4 курса. В общем-то, из состава команды, я думаю, что вы уже успели заметить, о том, что все члены команды являются представителями медицинского факультета номер 2. Значит, в связи с этим именно такое название носит наша команда. То есть мы являемся представителями медицинского факультета номер два, наша команда. Несмотря на то, что э, в интеллектуальных играх принимали участие э, и другие команды, представляющие также наш факультет, ну вот, собственно говоря, вкратце все. Тобто, казати, то есть, если про название сказать, то название повязано 1 плюс э, 1, это самый здоровый факультет. Ну, без, безусловно. Кто то придумал не... название? Давай так. Секрой, назв, назв, название придумал, в общем-то, капитан. Вот. Ну, не стоит быть великим математиком, чтобы понять, <с что, в общем-то, 1 плюс 1 это 2. И, в общем-то, из этого следует, ну, как бы банальное название Мед-2 команда не носит. То есть, а Мед-1 плюс 1 интересно, и я думаю, что все знают, что это значит. В каких играх ты особенно брал участие? Оскільки ты у нас представник, как ты сказал, на одну шосту, будем говорить про твой опыт и такие впечатления. Это будет интересно. Ну, я принимал участие в чемпионате по что когда. Он проходил четыре игры. Я присутствовал на трех из них. Вот. Ну, на одной не присутствовал по поводу болезни собственной. также принимал участие в брейнвинге по терапии вот, в составе нашей же команды. И принимал участие в что, где, когда, по психиатрии. Это было ЧГК, в общем-то, совместно организовал Владимир Моторный и его команда и кафедра психиатрии и наркологии. Mm -hmm этих всех играх вы одерживали у всех перемог? Ну, безусловно, что нет. Мы победили на брендинге по терапии, на психиатрическом, что где когда, а в чемпионате медицинском по что где когда у нас было две победы. Один раз у нас было второе место, один раз третье. Ну, в общем-то, по сумме лучших трех игр с четырех поскольку это чемпионат, то есть система чемпионата. Мы были, в общем-то, в первой команде, это первое место занято. Как ты думаешь, какие у вас, вы в зале готуетесь, как то че, ну просто собрались, и пришла и сыграла, Ну, Понимаете, э, дело в том, что просто так ничего не бывает. И каждая победа э, это, безусловно, труд. Это труд, э, который не видят, э, не видят зрителей или э, которые не видят конкуренты в общем-то на игре вот а на игре все видят результат результат который является трудом внутренним то есть трудом подготовки к э, играм подготовки к чемпионату прелингам ну и так далее то есть можно сказать что вы кроме целево готовились от самой до ну безусловно я считаю что успех успех э, побед, как на интеллектуальных играх, так и вообще в целом в жизни, это труд. Вот, то есть это основная часть, в общем-то, успеха, я считаю. У вас в команде одна версия, да? Да, у нас Ира Плута, единственная девушка, муза команды, все остальные представители сильного пола. От у вас взагалі таке поняття ви колись розбирали або якось спілкувалися, чи може глядачі підказували, хто такий найсильніший гравець у вас, чи, ну, чи можливо якісь з ваших членів команди мають свої якісь унікальні там, характеристики, от той, то в то, в то, в то гарно виходить, а то-то в в то, там отак якось. Ну, я все-таки вважаю і думаю, що воно так і є, і моє міння розділяють останні представники моєї команди, що наша команда це єдиний організм, це єдине ціле. выделять э, кого-то кого-то вот в чем-то э, ну я не думаю что это целесообразно у нас есть капитан э, капитан как и я думаю всем известно в классическом что где когда это ключевая э, личность которая принимает решения, кто дает ответ поскольку у нас э, чемпионаты по что где когда э, проходили по типу спортивного что где когда э, с письменным ответом то э, действительно от его последнего слова от его версии э, которая выберет который он выберет из перечня э, версий э, зависел много поэтому от капитана в любой команды команде всегда зависит очень много вот но э, безусловно безусловно мы единые целые есть э, какие-то вот э, преимущества или какие-то вот достоинства у каждого э, члена команды. Э, э, и, в общем-то, если суммировать эти достоинства, то, я считаю, в итоге получается достаточно сильная сбитая команда. Вот mm -hmm. твои личные мотивы и, вообще брать участие в интеллектуальных играх. Ну, что тебе дает? Натяжение, возможно, какие-то ну, чувства успеха? Чи... Mm -hmm. Что ты утримуешь ведущей стены? Просто за компанией? Ну, вы знаете, тут очень много моментов таких вот индивидуальных. И для меня, я думаю, что для всех членов нашей команды всегда было интересно узнавать что-то новое. Если ты чего-то не знаешь, и впоследствии ты это узнаешь, Например, там, читая литературу или обсуждая какие-то моменты или дискутируя, да, э, то ну, приходит такое вот внутреннее удовлетворение. Э, ты узнаешь что-то новое, становишься как бы, умнее, в каких-то моментах мудрее, можно поделиться э, друг с другом опытом там, или какими-то знаниями. Вот. И впоследствии то, что было закрыто, да, оно становится открытым. И вот каждый раз открывая для себя что-то новое, что-то узнавая, вот, то это всегда приятно. И, в общем-то, это и является вдохновением для нашей команды. Вот. А по поводу дискуссий, то стоит отметить, что я считаю, это мое субъективное мнение, но ну, все-таки есть такое высказывание ⁇ истина рождается в споре ⁇ вот. Ну, опять же таки, спор, в каком смысле это понимать. И обсуждая, имея какие-то знания лично, обсуждая какие-то моменты, там, задачи, задания, приходим в итоге мы все к правильному решению общему, к истинному. Вот. Я считаю, что это важно для нашей команды в частности. на останок побажання для наших студентів. Ну, чому вони мають брати участь саме в інтелектуальних іграх і чи є в них шанси виграти таку потужну команду, яка мед один для себе? E, Значить, хотілося б побажати, звісно, всім командам побід. Вот. Для того, щоб побіждати, потрібно хоча б участвувати. Вот. Для того, щоб участвувати, надіжно себе чувствувати, для цього потрібно працювати. Ну, в общем, так суммируя, я хочу сказать, что это не должно быть в приказном порядке, это личное желание каждого работать, личное желание каждого участвовать и побеждать. Поэтому такая ситуация. И, конечно, хотелось бы сказать слова благодарности от своего лица, от лица команды Мед 1 плюс 1, организаторам интеллектуального клуба, организаторам игр. В частности, хотел бы лично поблагодарить Владимира Моторного и его команду, администрацию университета, которая содействовала проведению наших игр, Екатерине Николаевне Амосовой, отличный был брейн Ринг по терапии. Поблагодарить хочу все кафедры внутренней медицины, особенно кафедру внутренней медицины номер два. Вот. Ну и по психо ЧВК огромная благодарность Александру Константиновичу Наприенко и кафедре психиатрии и наркологии. Вот. Очень интересный был турнир, каждый из них. Шановні телеглядачі, ми очікуємо. Ну і ви, і ми з великим нетерпінням всю команду мед 1 плюс у нас в гостях. А ми повернемося після невеличкої паузи.